Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію, у студії Костянтин Крупський. Ми підбиваємо підсумки року, який минає. А після того як ми поговорили про добровольців, ще одні герої з великої літери герої це волонтери. Волонтерський рух. Ну, якщо не народився за останній рік в Україні, то возродився і народився наново. Це точно. І представники волонтерського руху присутні у нас в студії. це Анна Журбенка і Тетя. Кириан, это а, киевская волонтерская организация материнский оберег». Добрый день. Добрый день. Добрый день. А, все началось а, по традиции, как я понимаю, а, с Майдана. Да, все началось с Майдана, и Майдан продолжается до сих пор, он у нас ну, в сердце, в голове. Война уже вот. а, на, на Майдане. Кому вы помогали, что вы делали там? Вот в чем заключалась ваша работа? Ну, я думаю, в первую очередь это проявилось там. Вот это вот э, поддержка, говорится, локоть, плечо кому-то подставить, кому-то помочь, то есть или чаем там, или бутербродом, в тяжелые дни, то в госпи, в больнице, то есть нужна была помощь. Где нужна была помощь? Ну вот я так все время сравниваю, мы, наверное, как пчелы, как муравьи, то есть мы самоорганизовываемся и нам не надо командовать, то есть каждый выполняет свою работу и все вот, вот так вот происходит. А мы это сколько вот сейчас вот как бы такая основная группа там основной костяк. Ну, получается, у нас уже, я так думаю, что где-то около уже 120 человек, которые конкретно вот приходят почти каждый день, посещают нас. Потому что у нас, получается, не каждый может, например, все, все время провести, да, мы начали с плетения маскировочных сетей. И очень много женщин просят домашнюю работу, и на домашнюю работу, так как мы начали плести сети, а это конкретно, это помещение надо, это лоскутки, это сетка нужна, то есть это надо помещение какое-то. Uh -huh. И девочки брали домой, пробовали дома плести сети, но это нереально, сеть очень большого размера, это 120 квадратных метров. Так что дома одному это очень сложно, даже с семьей. То есть поплетут чуть-чуть и принесут обратно, мы уже доплетаем. И вот, вот такая возникла идея сушить овощи и паковать вот делать сухие борщи и супы для наших солдат. Угу. Ну сейчас мы к супам, наверное, вернемся, а где это есть такое помещение, куда можно прийти и помочь собственными руками и плести эту маскировочную сеть? Мы находимся в Киеве, метро Поздняки, конечная 8 трамвая, павильон номер 48. Раньше это было помещение, вы продавали там... Нет, нет. Все, вот, как вы говорите, все пошло с Майдана. То есть ходили потом после Майдана уже там на акции, на все. И я познакомилась с девочками Марьяна Перепелицына. Она рассказала, что они плетут на сагайдачного возле Коптерки на улице сети маскировочной. И я присоединилась к ним, начала туда ездить. Но уже похолодало, и начали все как говорится болеть и разъезжаться по районам начали искать по районам и обратились конечно очень тяжело найти помещение самое вот тяжелое это то что найти помещение а потом уже вот обратились к предпринимателю и он поверил в нас и выделил нам помещение без аренды, без ничего. Угу. И вот с этого все и началось. А, организация называется «Материнский да. оберих». Да. А, то есть есть действительно в вашей организации мамы, чьи сыновья сейчас находятся на войне. Да. Ну вот к нам приходят люди, и в принципе, конечно, основной состав – это женщины. И каждая женщина – это мама в основном. И а мы все делаем с такой любовью и заботой, как бы сделали для своего ребенка, для своего сына. Mm -hmm. То есть для каждого из нас, тот боец, который защищает там, мы ему очень благодарны. И поэтому э, вот, занимаемся. Конечно, устаем нереально, но вот это оттуда весточка, спасибо за что-то там, то, что мы передали. И кто пирожков напечет там женщины. То есть суета идет все время, Я же ну, стараемся. Вы помогаете какому-то определенному там батальону, к кому именно? Как? Всем, всем любой боец может обратиться к нам за помощью, и мы, получается, как уже производство. И вот то, что мы изготовляем, балаклавы, супы, борщи, сети, пожалуйста, у нас есть волонтеры, которые в любую точку доставят, на любой блокпост привезут все, что можем. А, Татьяна, а как боец может обратиться? Ведь он же находится там, ну, на передовой, ну, или, во всяком случае, там, при фронтовой какой-то зоне. Он звонит вам по телефону, который есть, допустим, на вкладах вкладышах вот на продукцию вашу? Нет, на вкладышах у нас нет телефона, у нас есть э, Facebook страница Матаринский обарик, нам можно зайти, э, там есть номер телефона и по телефону связаться с нами. Либо же через волонтеров, которые у нас ездят в разные направления. Вот. То есть либо по телефону, либо волонтеру личный запрос. Угу. А ваши сухие смеси, его называют там уникальная вообще там технология. А в чем заключается эта уникальная технология? И, по-моему, сухие супы, я еще помню, во времена Советского Союза продавались там пакетики, мы брали их в походы, кое-как там варили, и, там и полусырыми там, в общем, съедали. А ваша технология вот насколько уникальна? Да, на самом деле уникальная технология тем, что э, мы не делаем производственного то есть вот эти вот сухие пакетики в Советском союзе они совершенно отличаются, это было сублимированное. здесь овощи имеет тот же самый вид, который мы видим каждый день у себя в тарелке. Вот. Именно в этом и заключается. на самом деле это собрано с туристических сайтов по другим волонтерам. то есть это я слышала о том, что и на севере применялась вот такие вот сухие какие-то пайки mm -hmm. которые заготавливались лично. Uh, у каждого, я так понимаю, борща есть еще какие-то названия такие, там, Смерть врагам, Слава Украине и так далее. Но, во всяком случае, Балаклавы, и вот э, э, редактор может показать фотографию, вы подписываете, э, как там, сейчас даже вот не подсказываете, э, Балаклава от мороза, как а, «Хай москали идут с О, да. <laughs> «Балаклава с лисом, хай москали идут с лисом». И там что-то с кокошником там еще было <laughs> связано. Да, да, да. да. А -а -а. Девочки чуть-чуть креативят, чтобы поднять бойцам настроение, чуть-чуть дух. <laughs> то есть, чтобы было как-то это веселее. Чтобы как-то это... А еще вот я хотела сказать по супам и борщам, почему все-таки мы пришли к этому. Потому что идет зима, и овощи мерзнут. И овощи очень тяжело доставить. А вот этот пакетик, он рассчитан на 5 литров жидкости. Mm -hmm. И что легче, за 5-10 минут сварить пакетик и получить вкусный домашний борщ. Или это стоять, это нужна вода, это чистить эту картошку. То есть, то есть я понимаю, что пакет это где-то так на шестерых. Хорошо покушать. Хорош, да, хор да. Хорошо покушать. И отзывы Но очень хорошие. Здесь не только борщи, суп-харчо, я вижу, суп гречневый, ну и, собственно, борщ. А начинали все м -м, с борща. С борща, борща. борща да. все-таки да. начинали. А, была какая-то идея. То есть, вот кто предложил, давайте попробуем. Нарежем, там, высушим и сами же, наверное, сварим и продегустируем. Работает? Да. Нет, или нет, конечно, была тоже идея, тоже идея взята. Непропетровские девочки начали эту тему поднимать, начали сушить. Uh -huh. То есть и наши девочки тоже говорят, у нас дома есть сушки, давайте и мы попробуем. Начали отстраивать эту линию, то есть собирать девочек с сушками, найти у кого есть вакуум, где это можно завакумировать. потом найти эти пакеты для вакуума. То есть целая линия уже отработана полностью всего. Вот, то есть, у вас готовое производство, в принципе, так. в, в хорошем время вы просто открыли бизнес свой вот. но это не бизнес потому что мы отдаем же все бесплатно бизнес позади да я говорю то есть ну, в хорошее время на это можно просто пробовать. да еще так получается что вот сельские жители они тоже хотят помочь но они же далеко и не знают как uh -huh. мы берем у них продукцию и эту продукцию то есть получается это все домашнее это даже не магазинное. Я понимаю, что для того, чтобы приготовить борщ, капусту высушите, то есть должны быть какие-то специальные сушки да, для, для овощей. Это обычная сушка, которая обычно в принципе это у домохозяек, у которых есть дача или у грибников, uh -huh. то есть в мирной жизни оно так используется. Многие э, сушат другие какие-то овощи, фрукты, но основное это яблоки и грибы. Вот и мы попробовали применить, то есть увидели у Днепропетровского, вот, попробовали применить это к нашим вот, Девочки, у нас есть одна девочка, которая занимается рецепт, рецептами. Она перерыла весь интернет, она э, все сайты туристические собрала вместе информацию. Сейчас вот эксперименты проводятся, девочки сушат э, бананы, э, mm -hmm. тыкву, это такие вот смоколыки. Потом у нас есть вот такой вот разгрузочный вариант мяса куриного, оно отварено, э, высушено и запечатано для удобства маленькие пакетики. И то есть вы думаете, что вот оно там готово к употреблению, можно кушать, да? Готово. Или его нужно сначала как-то отварить перед этим? Что? Нет, его можно как вот обычная рыбка, его uh -huh. вот вот в этом вот стиле сделать она мясо. Оно приготовлено, оно приготовлено, можно открыть пакетики, просто uh -huh. взять его и... Это все высушено в обычные сушки для сушке. яблок, грибов, да, ну овощей. и для каких-то там да для овощей. А, хорошо. А как потом это все от? Отправляется на фронт. Как организована логистика, говорят, современные? Опять со же, с Майдана. Такой. Есть волонтеры, которые ездят туда. То есть, проверенные уже, как говорится. Угу. Хорошо. А есть обратная связь с бойцами? Вот что они по этому поводу все думают? Вот сварили они борщ. Есть какие-то отклики, отзывы? Еще. Книга Еще. жалоб и пожеланий? Еще. На данный момент у нас есть отзыв словесный либо по телефонному звонку, либо через волонтеров. Но мы разрабатываем сейчас один еще маленький такой проект, как обратная связь, полевая почта. <мескоп> А что кроме этого, балаклавы, сухие супы, я видел еще там и берцы, и открытки новогодние. Кто их подписывает, кто их делает, кто их рисует? Ну, у каждой девочки есть или внук, или внучка, угу. или дочка. Или в школе, или в садике. То есть вот таким вот образом все свозится и потом развозится. А, я даже видел, что вы делали концерт в военном госпитале, по-моему, в Ирпене. Не, не, нет. Это наш военный госпиталь МВД. Да, 20 числа был у нас концерт. Угу. Откуда опять же коллектив? Кто, кто эти дети? К нам присоединились. К нам очень много за это время присоединилось желающих помочь. Это школа 273. А у них, э, уже вот ихнему хору 28 лет. Там uh -huh. есть и взрослые, и детки. Uh -huh. И вот пришла такая идея сделать концерт для солдат обычно вот какая-то вот активная деятельность на виду у людей, а это вы все делаете, ну фактически на базаре, да, можно так сказать гру ну грубым да. языком. Она немножко как-то вот людей напрягает и раздражает. Что это они там все там придумали? Что они там делают? И начинаются или жалобы какие-то, или в тихую, или в открытую. Как у вас на поздняках это происходит? Нет, наоборот, люди просто счастливы. они говорят: пишите по крупнейшему, вы здесь находитесь. Но так как денег нет ни на баннеры поставить, ни на рекламу нигде. потому что мы случайно узнали, мы тоже случайно узнали. Но к нам приезжают даже из-под Киева очень много. Святые почтовые приезжают. Угу. Э, то есть из... Э, Васильков, из, да, из, Мироновка. Из, да, Васильков, Мироновка. Очень много присоединилось плетут с нами сети и церкви, и школы. То есть... Э, ну, как говорится, люди очень хотят помогать, но просто они не знают, как. И люди, самое главное, я вот по своему опыту, они хотят открытости. То есть они хотят видеть, куда конкретно дошло вот то, что он передал. А как э, эту открытость вы показываете? А мы все, у нас есть фотофиксации с передовой, э, то есть э, куда, что. Вот даже носки нам при, принесли, я могу сказать, в какую бригаду ушли эти носки. Угу. То есть... Там еще э, были пирожки, вот какая-то такая домашняя выпечка. Э, это тоже все вы делаете. Это наши женщины, да. Они все делают это дома или есть вот уже какой-то, ну, не знаю, там, мини-цех, мини-пекарня? Мини Нет, как каждая дома вот что-то хочет. Мы даже мясо по-французски у нас девочки делали, передавали на передовой даже мясо по-французски оливье. А мясо по-французски, ну, это, я понимаю, свеже, да, свежеприготовленное? Да, То да, есть да. его сегодня приготовили, а когда оно туда доедет? Ну, вот обычно вечером уезжает машина, то есть вечером у нас идет загрузка. А уже в 12 часов уже боец на посту звонит и говорит спасибо большое. А, кроме пирожков, чем вы еще помогаете бойцам? Ну, квасим капусту. У нас получилось, было очень много капусты привезли. И чтобы не испортилось, мы ее заквасили и отправили. И получилось... Это, я так понимаю, ну, должны быть бочки там... Да? Сначала, да, это была 40-литровая бочка, но... Получилось, что к ним бегали со всех блокпостов и просили эту капусту. Uh -huh. Поэтому сейчас это бутли из-под воды 5-6 литровые туда вот квасится. И мы уже знаем, когда у нас отправка, за 4 дня девочки квасят капусту. вяжут носки. То есть, ну, очень много, в принципе. А по поводу берц вот это, у нас Танечка, она живет в Англии. И она в Англии собирает денежки. И на какие-то такие экстренные вот бывают ситуации, там два мальчика есть, у них 48 размер ноги. Угу. Но ну, это нереально найти берцы такого размера. То есть по возможности, а все-таки там форма хорошая, и вот по возможности. А, к Новому году что-то особенное, какие-то вот подарки вы готовитесь отправить? Или они уже туда отправлены и просто вот ждут новогодней вот этой вот все-таки праздничной ночи? Да. мы только пока еще готовимся, потому что мы хотим, чтобы это было к Новому году. Мы готовим ребятам праздничный стол, такой, как у всех, обычный, и а, подарки. А вы готовите еще такие, как витаминные вроде бы смеси, да, там и сухофрукты, и все такое, и с медом это как-то все залито. Вот я видел такие да. баночки, и бойцу да. передают. Эти... Это обычный мед, перекручивается uh -huh. с лимоном и с имбирем. Опять-таки рецепт, найденный в интернете, применен, проверен да, и, да, и да. так далее. В чем сейчас есть экстренная необходимость? Об этом можно сказать, и люди тогда обратятся к вам и помогут. Я уверен просто. Ну, нужны всегда руки. Нужны всегда люди, нужны всегда руки. Угу. А, по поводу вот этой маскировочной сети, она действительно так нужна, потому что вот очень много мероприятий, куда людей приглашаются. А как она себя там отрабатывает? Вот вы знаете, вот что говорят бойцы по этому Ой, поводу? Ой, она нужна нереально. Это их защита полностью, потому что мы плетем большие сети на танки, на БТРы. Угу. Но, в принципе, солдат под свое усмотрение может ее и разрезать, и машину обтянуть, и блокпост. Угу. То есть это уже зависит от того, что ему конкретно нужно. 120 метров квадратных, я правильно услышал, да? То есть сеть, это, она изначально сплетена, ну, то есть каким-то там любителем рыболовом, да? То не, есть не, должна не, быть нет, основа? Нет, мы покупаем основу да, на фабрике, 100 метров угу. в рулоне мы покупаем и уже от того, какой размер нам нужен, мы нарезаем. Так, а потом туда вплетаются... А вот потом вплетаются ленточки. ленточки, да. Осенью мы вплетали все, что и на сакинхен ходили, uh -huh. и из дому выносили все, что можно было. Есть какие-то все... определенные ткани, которые не годятся? или синтетика наоборот? Этика не годится, потому что она плавится и капает. Хлопок идет. Uh -huh. Идет хлопок в основном. Сейчас, конечно, легче, сейчас просто не пошли, наволочки пошли. То есть э, оно, конечно... По весу даже сама сеть легче получается, потому что осенью, когда плели, и штаны шли, и пиджаки шли, и футболки, и рубашки. Но тоже человек приходит, приносит вещь, и видите, вы дома, ваша вещь защищает. Uh -huh. а бойцы, кроме благодарности, спасибо за супы, спасибо за пирожки и за все, что вы им делаете. А какие новости сейчас вот с фронта? Что там происходит? Сейчас перемирие. А, все говорят, что это условное переменение. Нет, сам... вот они говорят, что практически не стреляют. Практически mm -hmm. не стреляют. А тем, кому вы помогаете, они где находятся? Вот территориально? И Луганский, и Донецк. По, вс... по всему полностью Вот э, список есть, mm -hmm. кому мы усп успели за это Танецко прочитать. Ну, если вы подготовили, давайте тогда да, там да. Э, ог огласим, кому успели mm -hmm. помочь, действительно. Это и Айдар, это и ДУК-11, и ДУК-2, и ДУК. 2, и ДУК.

Возможно, вы что-то еще упустили. Но ну, вы знаете, вот прямо перед вами у нас был а, боец батальона ДУК, 5-го а, отдельного батальона добровольческого украинского корпуса правого сектора. Он сказал, что если бы не волонтеры, ничего бы вот этого вот не было. Все было бы уже проиграно давным-давно. Вы ощущаете, что. Ну вы делаете ну важную работу, ну то есть вот он говорит я не герой, ну мы его представляли вот как ну вот герой он добровольец, вот как да, герой. они говорят мы не герой, мы считаем что вы герой, да вы помогаете и, а, и делаете важную работу, потому что другие герои говорят что если бы не было вас героев, то ничего бы вообще не было. Вы ощущаете ну, что да, я важную работу делаю? Нет. В первую очередь я благодарна тех, кто нас защищает на передовой, а в вторую очередь я благодарна это, кто везет туда, потому что я, если бы не было вот этого соотношения этой доставки, и в третью очередь я каждой девочке, которая приходит к нам, даже женщин 70-80 лет, я их все равно называю девочки, потому что это настолько вот много энергии, столько всего. И, и вот и без каждого человека, без единого вот этого узелка, завязанного, вот в эту сеть не было бы ничего. Ну, вы даже стали героем экрана по в интернете, я нашел ролик, о вас снимали, наверное, ваши друзья, корреспондент, так вот, так разыграно, все хорошо, снял такой вот по-настоящему хороший репортаж о том, чем вы занимаетесь. У вас еще дети, ну я имею в виду, они вам помогают и принимают участие. Вы считаете, что это правильно, но вот привлекать к этому детей, посвящать в это детей, и получается, что нужно же объяснять, что мы тут вообще делаем, для кого это все, и нужно объяснить, что в стране война, и, наверное, нужно объяснить, с кем мы воюем. Ну я думаю, что дети знают больше, чем мы думаем, намного не, больше, не, не и они сами хотят они просто нереально, когда ты э, вот детки сплели в школе сетку, например, и привели бойца, они передают эту сетку бойцу, и я смотрю этих мальчишек, девочкам проще, они могут подойти, обнять, прижаться, мальчишка тоже хочет, угу. и он видно вот и когда этот боец такой кремезный человек, и когда ребенок ему говорит спасибо, и он рыдает стоит. То это, конечно. А, не испортились ли у вас отношения с вашими друзьями, которые не понимают, что вы делаете? А, не стали ли вы как-то ну, вот, в каких-то таких вот в контрах, как там кажут, или как-то вот, вот потому что ну, люди не разделяют вашего мнения и вашего стремления? Нет. Татьяна. Мы немного опускаем просто эту тему, мы стараемся такие темы обходить, потому что нереально доказать человеку, поэтому мы просто не трогаем эту тему, продолжаем общаться. Спасибо вам большое за ваше общение и за темы, которые мы сегодня затронули. У нас в эфире была Анна Журбенко и Татьяна Кириан. Это благотворительная организация под названием «Материнский оберег». Дякую Спасибо. вам. Дякую. До телеглядачів на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы сейчас повернемся.